Меня зовут Сергей Ярош. Вот хотел показать, рассказать о проекте. Это проект Автоклав. Этим проектом начал заниматься отец моей супруги по совместительству мой тесть. Он увидел, как мои знакомые делали но они делали с меньшего баллона. И решил себе сделать. И вот я ему помогаю. То есть это как бы наш проект. В он резал баллон пополам, там, приблизительно. Из дна вырезал крышку. А здесь, где был кран, он его срезал. Вот крышка. Будет вот резинка вот здесь, вот прокладка. Здесь болт, вот сверху будет такая вот такая режимка. Значит, будет здесь манометр, а здесь градусник, здесь клапан, а вот здесь будет для того, чтобы создать давление. Вот такая буду варивать сейчас от клапан, манометр. Вот варил манометр, варил градусник Вот такой вот аппарат получается. Открышка. Я сделал такой упор, чтобы когда открываешь оно, то закрываешь оно, до него дошло и все, и можно было зажимать. Ну, клапан для накачки это для градусников это манометр такие вот ручки вот покрасил стерилизатор автоклав и можно еще использовать его как дистиллятор самогонку гнать ну, вот буду испытывать куплю рыбы ляща Мясо свинины, сделаю тушенку.